Друзья, всем привет! Сегодня будем проверять на горючесть каменную вату Технониколь и пенополистирол. Давайте посмотрим, как они себя ведут при воздействии огня. Убираем пламя, каменная вата не горит. Пенополистирол даже при отсутствии воздействия огня продолжает горение с выделением дыма и едкого запаха. А что вы выберете себе в виде теплоизоляции на свой загородный дом? Пишите в комментариях.